Мы сюда пришли, чтобы сказать и высказать свое возмущение происходящими событиями, тем, что людей на улицах нашего города избивают правоохранительные органы. Нужны нам такие правоохранительные органы? Доверяем мы таким правоохранительным органам? Говорят, русский очень опасный, а этот вообще со всех сторон ненормальный. Нам кажется, что вот нас там прессуют, там американцы, там, значит, европейцы, все вот это, ну, другие люди имеют свое мнение. Но с человеком всегда разговаривает на том языке, на котором разговаривает он. И если, значит, если он приходит с позиции силы, то, ну так как бы и отвечают, в какой позиции силы. Вы должны ответить на вопрос, самый главный. Вот вы идете куда-то работать, или там занимать какую-то должность, или занимаете уже. Да? Вы ответьте себе на вопрос, почему вы? Почему именно вы? Почему именно вы это делаете? А дальше начнется, оказывается, значит, кто-то где-то подсуетился, у кого-то где-то родители, родственники там, а в других странах, оказывается, ну, там тоже кто-то суетился, да. Но должность была получена по другому принципу. И там человек обладал, и там человек на этот вопрос, почему я, может ответить себе совершенно по-другому. Потому что он специалист в этом. Клянусь при осуществлении полномочий президента Российской Федерации уважать и охранять права и свободы человека и гражданина, соблюдать и защищать Конституцию Российской Федерации, защищать суверенитет и независимость, безопасность и целостность государства, верно служить народу. Отойдите! Просьба соблюдать законность! Социальное правительство, оно не такая уже и, скажем так, новая идея. И на самом деле так это работает и работало всегда. Единственная сила, которая управляет человеком, это его собственный разум. Речь идет о его знаниях как совокупности практических навыков. То есть речь идет о знаниях человека и о том, что в обществе ему поручается именно та работа, значит, или те задачи, в которых он разбирается и в которых он является специалистом. Другое дело, как вы определяете, что это специалист или нет. В общем-то, это очень просто определяется. И люди, вменяемые люди, не говорят чего-то, если это не является их знаниями или убеждениями. Как бы нам ни хотелось, современное правительство и руководство территорией четко закрепило на себе фактически исключительно полицейские функции. Больше ничего. Все остальное находится за их рамками. Понимаете, мы все боремся за равенство, свободу людей, за уважение мнения человека. И нам это понятно. Значит, дело в том, что то, что мы прочитали в учебнике, это было действительно вчера. Значит, все новое мы делаем наживую. Это, значит, появляются новые обстоятельства, новые события, и мы каждый раз их оцениваем заново. Это сам принцип разумного поведения человека, когда, значит, вы не пользуетесь сложившимся стереотипом,
А вы всегда смотрите, подходит эта ситуация под стереотип или нет, чем она отличается и, значит, как ее нужно воспринимать сегодня. Когда вы не учитываете мнение людей, которые живут на этой территории, да, значит, когда вы используете наказание, когда вы используете смертную казнь, вы поймите, вы просто не поняли этих людей. А на самом деле они, в общем-то, могли принести очень много. Понимаете, именно действия правительства, именно наплевательское отношение к содержанию учебных материалов создает антагонистическую среду. Кошки живут лучше, наверное, чем живем мы. Они никому, кроме нас, людей, которые здесь живут, не нужны. Ко всему к этому надо относиться как к своему собственному. И не важно, что вам говорят там, такой закон, такой еще что-то. Единственные хозяева на этой земле – это мы с вами. Традиционная политика, та политика, по которой мы читаем в учебниках на сегодня, да, значит, это был способ воздействовать на соседнюю территорию, не наступая на нее сапогом солдата. Так вот, когда мир стал однополярным, и когда мы открыли информационное пространство и сделали знания доступными для каждого, у нас изменилась ситуация. В зону боевых действий регулярно поставляются гуманитарная помощь, в том числе за счет пожертвований граждан России. Так, в феврале на средства верующих в Сирию направлено 77 тонн продовольствия и товаров первой необходимости. Россия, Иран и Турция будут плотнее координировать шаги по решению гуманитарных проблем в Сирии, о чем здесь тоже уже говорили. Конкретно практическим вкладом 3 стран стал запуск 15 марта в Астане рабочей группы по освобождению заложников, передаче тел погибших и поиску пропавших без вести. Мы также договорились о консолидации усилий по постконфликтному восстановлению Сирии. Речь прежде всего идет о сооружении социальных и инфраструктурных объектов. Российские компании уже активно участвуют в этой работе. А война? Войны устраиваются для консервативных людей. Мы воюем в Сирии, да, Россия имеет интерес в Сирии, потому что, чтобы получить лишнее время для продажи своей нефти и газа. Иначе оттуда, с Ближнего Востока, вот он Кипр, оттуда сразу раз в Европу, и нефть, и газ, и все хорошо. И Россия, до свидания. Все процессы, которые идут, они связаны с физикой, с тем, что люди делают, что бы они не хотели делать. Они единственное, что они могут сделать, это они могут избавиться с помощью своих действий от собственных заблуждений. Или не успеть избавиться. И просто умереть. Это перезагрузка такая, понимаете, да. Их дети, да, значит, начнут заново. Вот и все. Так устроено физиологически. Но они Вот ничего не это сделали, общество. это все Понимаете, да? Так оно устроено. Вы вышли на улицу, но вы точно знаете, что вы хотите изменить, даже если вы поменяете эту власть. Можно думать о том, что вот на какой-то территории существует там грозный режим, и вот там ничего нельзя сделать. Это неправда. Какие бы ни были желания у властей, общество живет по законам, которые диктуются вашим разумом, вашей печенью, в конце концов, вашим телом, вашим организмом. И человек, он старается адаптироваться к этому, к вот этому вот, к
к искусственно созданной среде обитания. Но он никогда не может перешагнуть через собственную физиологию. И он не может жить, нарушая законы природы. Даже если это ему дается в руководящем документе. Социальные процессы проходят ровно по тем же законам, что и яблоко падает на землю. Политика – это совершенно не грязное дело. Значит, любое дело становится грязным, когда им занимаются соответствующие люди, которые, они просто не доучились. Глава государства, значит, из своих регионов брал, значит, к себе во дворец, значит, детей предводителей удельных территорий, да, и формировал из них уже государственных деятелей. Да, их связывала коррупция. Именно коррупция. Их связывали общие интересы. Но они вместе уже работали как команда. Они не давали возможность развалиться этому государству. Но это работало, пока такая система могла стоять на определенном насилии. Когда человека можно было заставить сделать что-то, знаете, да, и получить от него полезную вещь. Например, ты делаешь ложки, ты делаешь вилки, ты делаешь стрелы, ты делаешь копья, значит, ты выращиваешь лошадей, ты выращиваешь овец. Знаете, все. Но на сегодняшний день от человека как бы нужно не это. Нужны не его, значит, физические действия. Нужны результаты его творческой деятельности. Для этого ему надо дать как минимум свободу. Но мы говорим, они же сделают, что захотят, это будут там куча преступников. Да неправда. У вас есть собственные дети. Вы знаете, кто из них вырастает, кого вырастили, тот и будет. Наши дети, они копируют нас. Они хотят быть лучше. Они хотят быть полезными. И надо дать им возможность это сделать. И когда мы говорим о равенстве, это нормально. Но это совершенно не значит, что человека, который научился копать только лопатой, мы можем взять и поставить руководить там, химическим производством. Понимаете, да? Или изготавливать минеральную пищу. Там, или работать там с генетикой. Понимаете, да? То есть это значит более профессиональное разделение труда. Даже не труда, а это, во-первых, мы каждому даем возможность творчества. Но не только творчество, но и учет его результатов. То есть это свободный нематериальный актив. Дело в том, что творческая работа человека предусматривает то, что он делает что-то впервые. Техника нам поможет там, когда надо повторить это, сделать столько-то раз. Да? Но когда он делает это впервые, он делает это своими руками, в том числе и лопатой. Люди нужны всякие. И если человек умеет делать что-то одно, но не умеет делать другое, это не делает его ущербным. Знаете, да? Поверьте, значит, это разумные люди. Да пошел он. Такое понятие, как власть в русском языке, имеет достаточно негативный оттенок. Понимаете, да, это определение, когда
Значит, власть – это возможность одного человека, значит, навязать другому, значит, свою волю, заставить что-то сделать. Да. Если мы обратимся к английскому языку, в английском языке такого слова «власть» нет. Да, есть, конечно, слово, которое называется power, что касается социальной силы, это social power, но это совершенно другое. То, что называют властью в русском языке, если, значит, спроецировать это на понимание, то это больше относится, допустим, то, что мы понимаем как власть в русском языке, оно больше похоже на насилие и геноцид. В мире, в демократическом мире давно не используется понятие управления в одном предложении вместе со словом «общество», со словом «человек», со словом «социальное». Но дело в том, что людьми управлять нельзя. Человек – это автономная система. Можно только создавать ему условия, можно регулировать те или иные отношения между людьми. Основной вопрос, конечно, который мы хотели бы изложить в этом фильме и донести до понимания, это каким же образом мы можем изменить свою жизнь. У меня есть просьба. Когда в России в следующий раз будут метелить очередных простых прохожих дубинками, когда будут воровать следующий вагон государственных денег, когда будут вкидывать новую пачку макулатуры в избирательную урну, я очень прошу вас говорить об этом, а не молчать. Нам говорят, что надо выйти на баррикады, что, значит, надо возмущаться. Да, конечно, надо возмущаться, да, но просто возмущаться – это слишком такое тривиальное как бы понятие, да, и тривиальное действие. Значит, человек должен приобрести свою ценность прежде всего. Значит, ценность, связанную с разумной деятельностью. И только тогда, когда вы являетесь ценностью для других людей, когда ваши продукты начинают внедряться, когда они меняют этот мир, вы приобретаете в нем вес, способный этот мир изменить. И это может сделать каждый из нас. Продукт разумной деятельности меняет мир. Причем не только в вашем государстве, но и за его пределами. Это касается всех людей, которые живут на планете. И именно это называется социальным правительством. Люди, которые смотрят этот фильм, они должны понимать, что те люди, которые участвуют в этих мероприятиях, они еще не готовы что-то предложить другое. Они пытаются заменить одно лицо на другое, но такое же лицо, понимаете, да? Человек, который занят тем, что он пытается отобрать что-то жизненно необходимое у другого и забрать себе, значит, причем это не является его жизненной необходимостью, но вот он как бы считает, что это определенный его социальный статус. Ну, это как бы это абсолютно античеловеческие и антидемократические действия, понимаете, да? Мы должны понять, что такое этика, что такое наука и почему вот это делать можно, а вот это делать нельзя. Знаете, да? Из серии «потому что этого делать нельзя никогда», потому что это нарушает законы природы и противоречит физиологии человека. Наши материалы меняют мир, они меняют социальные отношения. У нас абсолютно демократические идеи, значит, поскольку они носят гуманитарный характер, значит, и имеет те же самые демократические основы, то, естественно, значит,
ищется какой-то российскими специальными службами, там какой-то след там откуда-то там из Запада там или еще откуда-то. Если взять современную позицию, то в России на самом деле нет оппозиции. Значит, власть сама создает себе оппозицию. Знаете, да, то это структура, где люди просто назначаются. Да, эта оппозиция создается, она ловится, значит, она отправляется в тюрьмы, там, ну, и обеспечивается, да. Эти люди получают синяки, там, значит, ну, я не знаю, иногда более серьезные как бы физиологические повреждения, но значит, они знают, что они в системе, и значит, в случае, если система рухнет, они всплывут, но делать они будут все то же самое. Да. Вот здесь вот такой вот момент, да, что когда появляется кто-то на политическом уровне, его берут и начинают объяснять, ты должен это. Да. Но, простите, у тех людей, которые начинают диктовать какие-то условия, у них не все в порядке с адекватностью. Они, как правило, не имеют достаточного образования, да, они имеют какие-то навыки там практически, да, но вообще-то им надо сидеть за партой, да, им надо прийти к нам и сказать: товарищи, значит, научите нас, пожалуйста. А как это, понимаете, да? И это нормально, на самом деле. Значит, в мире очень мало политических лидеров, их можно пересчитать по пальцам, и они на самом деле, значит, в ведущих демократических странах, которые сами решают вопросы политики. Потому что в странах третьего мира, значит, во многих странах даже с тоталитарным режимом, значит, руководители являются абсолютно как бы подконтрольными, скажем так, театральными персонажами. Ну, так случается, так просто, так работают эти системы. Нас не устраивает прокурор, нас не устраивает судья, нас не устраивает там органы местной власти, там еще что-то. Безусловно, но это тоже люди, вы должны понимать это. И эти люди вас не устраивают, я имею в виду тех людей, которые работают в органах власти, значит, допустим, в правоохранительных органах там, или среди судей, только по одной единственной причине. Потому что они недостаточно образованы. Они не имеют нужной квалификации. Да, у судьи есть квалификация, он читает закон, у него есть практика, он может даже, не смотря дело, просто брать и выносить решение, понимаете, да? Вот, что на самом деле и происходит. Так вот, самый главный вопрос. Не заменить одного непрофессионала на другого, понимаете, да? А создать этих профессионалов. И тогда будет кого ставить по местам. Понимаете, в чем состоит смысл? И другого пути просто больше нет. Добро пожаловать в социальное правительство. Анатолий Кохан. Пока вы, кулаки, еще существуете, хлеб вы будете отдавать.